Хочу вам показать, это мой серп, которым я собираю растения. И вот сейчас буду собирать маки. Боже, какое небо! Знаете, что творится? В общем, у нас есть 5 минут, чтобы все собрать и дальше бежать от грозы. Мы уже попали в град, в другом месте, где собирали ромашки. А сейчас вот...